Об'єднання «Самопомощь» уже второй рік поспіль организовывает курсы с компьютерной грамотностью для старших людей, которым надают прекрасную возможность адаптироваться в новому для них глобализованном мире. Даже сейчас не представляю себе жизни без компьютера. Какая-то информация где-то, что-то, и всегда я сразу проверяю на компьютере, потому что все не запомнишь, а здесь очень все подскажут и все покажут болезнь где-то заболела, где-то заколола в боку, сразу можно посмотреть все абсолютно, полностью рецепты, все-все-все. И я поэтому рекомендую всем желающим, всем, которые имеют здравый смысл, которые не представляет себе жизни без нашего сейчас современного этого ритма, то обязательно он должен приобрести и научиться и просто, ну, как-то жить действительно интересной жизнью, а не просто кастрюлями, там, этими кухней, или сидеть возле дома, обсуждать прохожих. Я в Фейсбуке, я в ВКонтакте, я в моем мире, я в Одноклассниках. Везде я зарегистрирована, и везде могу просто посмотреть, что как дела, в почту свою наведать, кто мне что написал, что новое. В общем, я все время тут.